Хрустят колени. Многие привыкают уже к этому хрусту, и это аудиальное сопровождение у человека бывает в повседневной жизни. Он говорит, ну и что, хрустит и хрустит. Да, хруст может быть. Этот щелчок происходит из-за того, что в коленном суставе отрицательное давление. И там при переходе синовиальной жидкости из одной полости в другую происходит такой щелчок. Сам этот щелчок может быть безвредным, но если он происходит регулярно, то, скорее всего, колено получает чрезмерную компрессию за счет того, что вся верхняя часть тела давит на коленные суставы. Если человек весит, к примеру, 60 килограмм, то на коленный сустав всегда идет стабильная нагрузка в пределах 40-50 килограмм. И, конечно, для колена важно суметь сделать компенсацию, чтобы эта компрессия в какой-то момент мы ее убрали. Представьте, вот если, Настасья, я буду давить на какую-то одну точку, к примеру, даже на тот же коленный сустав, и долго и регулярно, даже легкое давление начнет забирать силы. А если надавил, убрал, то даже такие регулярные надавливания, они будут переноситься легче. Такая же компрессия на коленный сустав, важно ему давать фазу декомпенсации. Это первый вариант компрессии. Что происходит дальше? Эта компрессия способствует тому, что вокруг сустава начинают формироваться продукты распада. Это такие вот, как ржавчина на железе появляется, также вокруг наших костно-хрящевых структур появляются продукты распада. По-медицински это называется остеофиты. И эти остеофиты, они могут мешать полноценной амплитуде движения в коленном суставе, в позвоночнике, в любых других участках тела. Вот эту ржавчину вокруг суставов нужно устранять. Надо помогать ей максимально раствориться, и чтобы она не появлялась и не разрушала ваш сустав. В первую очередь важно делать фазу компенсации. Для этого необходимо растягивать коленный сустав. Вот мы сейчас вместе с Настасьей встанем. Одну руку кладите мне на плечо тоже. Да, сгибаем колено и мягко, плавно его растянули. Во-первых, тянутся мышцы бедра, и коленный сустав удается, пятка достает до ягодицы. Вот, почти, да? Вот когда пяточка достает до ягодицы, коленный сустав работает очень хорошо. Если у вас пока не достает, поработайте на протяжении недели-двух недель, и вы почувствуете, что амплитуда движения в колене улучшается. А компрессия, которая идет в верхнюю часть тела, которая давит на коленный сустав, она минимизируется. Вернули ногу, потоптали, сняли напряжение. И сравните ощущение, что чувствует правая нога и что чувствует левая. Она как будто легче. Легче, она легкая, легкость появилась, потому что мы убрали компрессию, которая была только что при помощи нашего вертикального положения. Легкость в жизни, она напрямую взаимосвязана с нашим телом. Если тело становится легким, то и в жизни все происходит легко, комфортно и приятно. Сделать жизнь легкой не всегда просто, но сделать так, чтобы легкость появилась в теле, это можно сделать буквально за несколько дней. В проекте «Времени нет» вы найдете все необходимые программы, которые добавят легкости вашему телу. Ну и, соответственно, потом жизни. Ссылка в описании. Мы приняли положение сидя специально для того, чтобы хорошо промассировать коленный сустав, чтобы хрустов и щелчков в колене было меньше. Сядьте так, чтобы вам было комфортно, и ваш коленный сустав был согнут под углом 90 градусов. Двумя ладошками накладываем на колено и подушечками 4 пальцев найдите разные полости, ямки в своем коленном суставе. Угу. Да, я Настасье на второй ноге покажу. И бывает, что какая-то ямка, какой-то участок, он слишком чувствительный. Задержитесь на нем, чуть больше внимания ему уделите. А теперь попробуйте во время фиксации этой точки сделать пару движений в голени. Угу. С мелкой амплитудой, да, отлично. И продолжаем подушечками 4 пальцев одной и второй руки прорабатывать точки в области колена. Обойдите весь коленный сустав спереди, по бокам, снизу, сверху. И после таких практик в идеале, чтобы болезненных ощущений в области колена не было, даже если вы надавливаете на него довольно-таки интенсивно. И озвучу для вас красный флажок, за который переступать нельзя, чтобы сберечь свой коленный сустав. И он не хрустел, не щелкал и не ругался. Ни в коем случае не оказывайте длительное воздействие на колено, когда мы всю массу тела переносим на опору на коленный сустав. Это происходит тогда, когда человек
что-то делает в бытовых вопросах, оперся на колено, и вся масса тела давит на колено. А твердая опора, она создает мощную провокацию, и мы можем так усугубить ситуацию для коленного сустава. И тем самым можем спровоцировать его нарушение функций и, соответственно, разрушение. Поэтому либо под колено всегда что-то подкладывайте, махровое полотенце, какой-то свитер бросили, подушка элементарная. Всегда берегите свой коленный сустав. Он очень чувствительный и нежный на разные твердые провокации, когда мы еще давим всей массой тела. И если вы хотите помочь своему коленному суставу быть здоровым, чтобы он не щелкал и не хрустел, я рекомендую вам чаще ходить по лестнице. Игнорируйте лифт. Старайтесь пешочком подняться. 3-й, 4-й, 5-й, 9-й этаж – это вообще не проблема. У меня одна работа была на 48-м этаже в Москве-Сити в башне Империя. И ты, когда подходил я к лифту, мне надо было 20 минут подождать, пока спустишься вниз. А по лесенке у меня уходило ровно 17 минут. Я делал это с удовольствием, мои колени чувствовали себя отлично, мышцы бедра работали, мышцы голени, колено было счастливо. Поэтому ходите чаще, пусть даже 10-й, 15-й, 20-й этаж вас не пугает. Спустились вниз, поднялись вверх, вы заметите, что времени уходит значительно больше, чем вы ездите на лифте. Я убежден, что это видео было для вас полезным. Делитесь им со своими друзьями, знакомыми и родными. Пусть они тоже чувствуют себя замечательно и прекрасно. А с вами был Роман Романенко, магистр адаптивной физической культуры, профессиональный массажист. До новых встреч!